Так, где-то вообще это место? Так, сюда, не сюда. Карте, блин, не поймешь. Так. Алло, диспетчер, это 489. Вопрос такой, а локация точно здесь указана? Ну, я за 300 километров вообще уехал, не пойму куда. Лес, тут ничего, деревья, чаща полная. Вообще не понимаю. Сейчас, погоди, а кто-то там идет? Сейчас, ладно. Братан, это я тебя вызвал. Че, заблудился? Это я вот второй день уже лазю по лесу, мне тут телефон его потерял, но все-таки успел вызвать такси, тут пока поймалась сеть. Да вывези меня из леса. 50 тысяч давай, я и вывезу тебя из леса. Чего? 50 тысяч? Да ёб ты, блин, ты пошел ты знаешь куда? Ай, сам лучше дай тут. 50 тысяч. Да я за 50 тысяч сам из леса выберусь.